На берегу реки Десна построен чудо-город. Он молодой еще пока, но мне он очень дорог. Живу я в городе давно, с начала новостройки. Здесь каждый уголок его знаком в родной сторонке. Здесь каждый дом и каждый двор построены душою. Красивым Десногор живет, я не кривлю душою. Здесь скверы, парки и собор в гармонии сливаются. Гостям и жителям самим здесь все очень нравится.